Вас приветствует международное движение сознания Кришны. Мы можем за эту жизнь вернуться обратно домой к Богу. И это реально. Метод один очень простой. Воспевайте святые имена. Другого пути просто нет. Если вы в традиции христианства, воспевайте Иисусову молитву. Если вы верите в Аллаха, воспевайте имя Бога Аллаха. У Бога много имен. Но Он личность, Он слышит вас, Он находится в нашем сердце. Харе Кришна. Hare Rama
Дорогие жители Екатеринбурга, оказавшиеся здесь волей провидения, вам повезло. Когда-то в жизни вы родились, и вам начали говорить какие-то вещи, вы стали верить. И все в нашей жизни основано на вере. Когда-то вам сказали, что есть электрон, и вы поверили. Когда-то сказали, что свет — это электромагнитные волны, и вы поверили. А потому что ничего другого нет. В этом мире все основано на вере. Так вот, поверьте, что Бог есть. Бог есть. В это нужно просто поверить. С этого начинается новая, счастливая, бесконечная жизнь.